Татьяна Петухова, пусть поиграет. Я деду всегда доверяю секреты. Как я мечтаю о быстрой ракете. И вот я дождался. Ура! Дед подарил мне ракету вчера. Я очень доволен, и дедушка рад. Утром с подарком помчались мы в сад. Как высоко взлетела ракета! Я обнимаю любимого деда, и у него засияли глаза. Ракета играет уже полчаса, а я у скамейки стою и реву, капают слезы прямо в траву. Но все же я дедушку очень люблю. Пусть поиграет, а я потерплю. Ведь деду досталось в наследство военное трудное детство.